Хочется однажды так полюбить, чтобы сразу анкету удалить, полюбить. Почему другую я не хочу? Наверное, тебя всерьез люблю всерьез. Сможешь ли меня ты простить? Сможешь ли опять полюбить? Видимо, судьба ты моя. Будем вместе навсегда. Ты сказала, что останешься со мной. Я от счастья чуть не подавился слюной со мной. Никого не будет больше у меня. Будешь ты единственная моя судьба. Сможешь ли меня ты простить? Сможешь ли